Этого никогда не покажут по телевизору, поэтому сегодня здесь это можно сделать миниатюрное интервью. Добрый вечер, дорогие телезрители. В эфире программа Эти уникальные профессии. И сегодня у нас в гостях человек замечательной и уникальнейшей профессии. Мастер кунилингуса. Александр Леснюк. Ням -ням. Добрый вечер, ням -ням. Добрый вечер! Я очень рад, что вы пригласили меня сегодня сюда. Я даже вижу несколько знакомых а, лиц. Добрый вечер, до вечера. Скажите, Александр, вы любите свою профессию? Вы знаете, работу своей люблю, а, а работой своей даже горжусь, иногда даже с головой укажу с одной женщиной, такая достаточно взрослая женщина. Она киеврянка, говорит, язык до Киева доведет, да. Вот, она потрясающая, у нее такой глубокий внутренний мир, такой «Ай! Ай! Ай!» Работает хватает. работы хватает, Скажите, Александр, а кем вы раньше работали? Я работал на «Главпочтамте» к марки. Потом понеслась, поехала. Нормально. Ясно. Скажите, Александр, а владеете ли вы иностранными языками? А, вот иностранными языками я, к сожалению, не владею, зато а, владею своим. Вы знаете, пиздец как владею, да. <рискут> Понятно. Скажите, Александр, а девушка у вас есть? А вот девушки у меня есть. И у меня вот еще такой вопрос. Скажите, бывали ли какие-нибудь казусы на работе? Казусы? Да, это было в прошлом году. Я э, отдыхал в Таиланде, познакомился с девушкой, казалось бы, высокой, третий размер груди. Я привел ее к себе в номер. Ну? Ну что нет. ну? Что ну? Два часа пришлось сосать хуй, что ну? <плодисменты> Жить <Мужики>, будьте осторожны. <плодисменты> Таиланд, вы знаете, какой? Многогранный. понимаю, на телевидении пробиться, чтобы тоже надо. <laughs> ну и последнее, что я хочу спросить у вас, попросить, пожелайте что-нибудь нашим зрителям. Я желаю всем девушкам, девочкам, женщинам, бабушкам многократного счастья, а мужчинам, мужчинам, учите язык, чтобы понимать женщин. Спасибо.